Всем большой-большой привет, и это мой влог с моря. Так, я уже собрала вещи, естественно, себя собрала. В 4 утра мне надо будет встать, привести себя в более нормальный, подходящий вид. И в 5 утра уже нужно будет выезжать. Я не знаю, как я сегодня лягу пораньше спать, но мне надо будет как-то постараться это сделать, потому что я, наоборот, только в 7 утра ложусь спать. Вот. Это, мне кажется, будет сложно сегодня лечь пораньше спать. В общем, всем приятного просмотра. Я начинаю. Ну что ж, вот мы уже приехали, заселились. Сейчас я вам проведу такой прям мини-при-мини рум-турчик. Итак, тут двери, шторка, еще шторка. Потом идет такая стенка, стул, диван, кровать, еще одна стулка, ну и вот этот номерок очень сильно маленький. Вот. Завтра, возможно, я буду жить в отдельном номере. Вот. Меня, наверное, переселят. Потому что приедет один человек, по которому я очень сильно скучаю. Вот. В последний момент я как-то решилась так, что он все-таки приедет. Я очень этому рада. Потому что мне здесь очень скучно. Еще здесь очень сильно жарко. Мне кажется, намного жарче, чем у нас в Терезе. Вот. Сейчас придет мама и Юля. И они будут жарить шашлындочки. Я пока, наверное, буду купаться. Одену купальник и на море пойдем. Наконец-то. Мне кажется, в первый день я много чего снимать не буду. Вот, еще посмотрите, здесь такой прикольный кармашек есть, куда можно что-то прятать. Ну, кстати, я посмотрела, пусто. Жалко, могли бы денежки оставить. Он еще и застегивается. А может, нельзя его застегивать? О, а тут еще Винни-Пух есть. О, свет. Вот так вот. Еще я, когда уезжали, зарядку забыла. Ну, блочок забыла. Вот что мне делать, не знаю. Я уже поскорее хочу завтра. Даже не могу. Так, время у нас сколько? О, 9:30. Мы ехали 3 часа сюда. В 5:30 у нас был автобус. Мы очень долго, кстати, ехали. Мы очень долго ехали до блокпоста. На блокпосту мы очень быстро вот так. Все. Вот тоже пока до блокпоста, ехали. 500 раз уже решили, приедет он или не приедет. Вот. Уже вещи пакуют. А я уже сейчас подам документы его, чтобы его уже вписали. Вот. Аж настроение поднялось. Я уезжала, я так сильно плакала, мне так сильно его не хватало. А сейчас настроение прям поднялось. Вот так. А еще у нас, кстати, воды нету. Блин! Еще мы ходили на кухню. Там 2-этажная кухня. И я очень сильно сожалею то, что мы поселены не на кухне. Во-первых,
На кухне номер гораздо больше. Там огромный диван, огромная кровать. И вообще там все улетно и зачетно. Да. Что я очень сильно уже много наболтала, что мне очень много придется вырезать. Потому что влог я буду снимать 3 дня. Вот. Так что увидимся где-то попозже, может быть уже даже завтра. Ну что, это уже 2-й день моего пребывания на море. Я такая красная, такая вся почему-то опухшая. Вот. Сегодня, думаю, я буду снимать что-то с моря. Вчера вообще ничего не снимала. Вчера пошли на море, вернулись, и я вырубилась. Проспала весь день. Вот. Сейчас пойдем хавать, затем поедем на море. Вот так. Так, ну что, мы уже на пляжу лежим. Загораем. Вот у нас сегодня волны. Все шикарно, все прекрасно. Меня 3 раза медуза укусила. 2 раза взяла ногу. И за лицо. Вот так вот. Весело все. Вот. Вот так я понимаю счастье. Гореть в первый день, а потом мучиться бежать. Кайф. А любимый купается, ему так весело. Так, ну что, мы уже пришли с пляжа. Не очень больно сильно разговаривать, шевелить бровями, дышать. Все что угодно, мне очень сильно больно, я очень сильно обгорела. Ну, это очень сильно заметно по лямочкам от купальника. Вот. Меня ноги жгут, особенно там, где покусали медузы. Меня в жизни не кусали медузы, даже в прошлом году, когда всех медуз просто на берег выбрасывала. Я даже это, по-моему, в том влоге показывала, если я его не убрала. Вот. Их было очень много, но мне не жалили. Ни одна не жалила. А тут их по чуть-чуть, по 2-3 штучки выбрасывают на берег за день. И меня ужалило 3 раза. Это капец. Это просто ужас. Вот. Сейчас мы собираемся. Пойдем за сушами. И будет веселый вечер. Да, любимый? Угу. В общем, да. Я даю им новый стиль, они ловят группу. Мне всего лишь 23, я ловлю. Я нашел, не забывай мое имя. Спроси меня, в чем есть сила. Я скажу под моими найками. Так, море. Так, ну что? Мы уже пришли в кафе, заказали огромный сет суши, съели его. Сейчас мы на колесе обозрения обозреваем местность, так сказать, изучаем ее. Вот. Чуть-чуть попозже мы еще на море пойдем. Вечером, точнее ночью. Вот. Мне кажется, или она вот так вот как-то ходит? Серьезно? Слушай, мне никогда так страшно не... Я выровнял. Выровнял?